Здравствуйте, уважаемые читатели и зрители Якутского Саха-информационного агентства. Мы находимся в одном из автосервисов, где происходит процедура дополнения двигателей автомобиля оборудованием, который позволяет машине ездить на газу. В данном случае это метан, это редуктор, который преобразует жидкость в пар. Все это оборудование субсидируется государством и республикой до 90%. Давайте разберемся, насколько это выгодно переходить с бензина на пропан или метан. Вообще, что думают автолюбители и сами владельцы автосервисов. Автолюбители Степан Павлов и Валентин Викулин рассказали, что переоборудовали автомобили на метан в прошлом году. Это обошлось не так дорого, как казалось, благодаря субсидии, а экономия на топливе серьезно сказывается на доходах и расходах. Также они уверили, что никаких побочных эффектов не замечено. Нужно только вовремя проходить техосмотр, который бесплатен по договору обслуживания. Услуга очень популярная по установке газобаллонного оборудования именно метана в связи с тем, что субсидируется до 90%. Человек получает большую экономическую выгоду, потому что 1 кубометр метана эквивалентен 1,7 литра бензина. 1 кубометр стоит 20 рублей. Фактическая заправка, предположим, что 20-кубовый баллон, это 400 рублей. Эквивалент получается 44 литра бензина. 44 литра бензина вы покупаете за 500 рублей. Это колоссальная выгода. Скажи, пожалуйста, вообще есть ли разница между легковым автомобилем и, скажем, прадиком каким-нибудь? Разница есть. В этой программе в таблице есть категория субсидий. Там по развесовке. До 1600 килограмм, до 1800 и свыше 2000. До 1600 человек оплачивал в том году 16 тысяч, свыше 1800 килограмм, 18 и выше, и свыше 2000 килограмм еще выше. Получается, часть расходов компенсируется государством? Да, 90% расходов компенсировалось в прошлом году региональным бюджетом полностью. Добавляется газовый редуктор, газовые форсунки и электронный блок управления с косой и датчиками. Ничего с двигателя не вынимается, только добавляется. Также устанавливается на метане у нас угол опережения зажигания, по-простому вариатор. Это для того, чтобы потеря мощности на метане была меньше. Потому что когда переводишь автомобиль на метан, потеря мощности до 30%, в зависимости от двигателя. А с углом опережения зажигания можно там вывести до 15-20. Вот он, угол опережения зажигания. Около электронного блока управления. Вот по поводу опасности, курить, не курить, что там, есть такие опасения? Вообще есть сводная таблица топлива по опасности. Метан самый неопасный. В связи с тем, что ему надо газовоздушную смесь сделать такую, чтобы произошел взрыв. Насколько мы помним, это 0,76 мегапаскаль. У водорода 0,75. Очень сложно эту смесь создать. Почему? Потому что метан намного легче воздуха. Он сразу же улетучивается. Но пропан, тут отличие есть. Пропан тяжелее воздуха, поэтому есть опасность. Также и бензин, он вообще в жидком виде. Чем летучее топливо, тем оно безопаснее считается. А также экология. Экология колоссальная тут. В республике реализуется предоставление субсидий на переоборудование транспортных средств. В этом году мы впервые привлекли федеральные средства на эти цели. И сегодня каждый якутянин, предприниматель и компания могут сэкономить до 2/3 стоимости переоборудования. Скажите, пожалуйста, в каких районах, в каких городах реализуется программа? Есть ли какой-то упор на промышленников, может быть, на владельцев легковых автомобилей? Нет, конкретных упоров нету. Теоретически программа распространяется на всю республику, но, получается, скидку предоставляют только аккредитованные пункты переоборудования. Они проходят аккредитацию у нас. В настоящий момент имеется 3 аккредитованных пункта переоборудования. Это 2 в Якутске и 1 в Мирном. Что касается заправочных станций, есть ли какая-то программа по увеличению их количества? Да, конечно, мы также предоставляем субсидии на заправочные станции КПГ. Также получаем федеральную поддержку. Помимо субсидий у нас действуют еще налоговые преференции в части налога на имущество,
На заправочной станции это обнуление полностью налога. А в части транспортных средств это транспортный налог на 50% сокращен. В настоящий момент по республике действует 11 заправочных станций КПГ. Это наибольшее количество на Дальнем Востоке. Заправочные станции вводятся каждый год с помощью нашей поддержки, и темпы мы планируем только наращивать. И, соответственно, наш план в соответствии с поручением главы — срок заправочных станций к 2030 году. Ну, то есть фактически вся Якутия будет охвачена? Да. После переоборудования вам выдадут, получается, памятку владельца автомобиля на ГБО, и по ней вы проходите своевременно ТКО, и никаких проблем у вас не будет.